Добрый день, уважаемые друзья. Всем мое почтение. Запись очередного брифинга с торговыми идеями на текущий момент. Это у нас 4 мая, вторник. Праздники прошли, наверное, пора уже вернуться и в торговлю. Для тех, кто подписан на наш телеграм-канал, напомню, ссылочка будет на этот телеграм в описании к этому видео, а те, кто ссылочку смотреть не хочет, то просто ищите Академия трейдинга брифинг в телеграм-канале. Там уже выложены с утра все торговые идеи, которыми можете воспользоваться, которыми вы могли воспользоваться еще с утра сегодняшнего торгового дня. Вот сейчас мы все это дело еще подытожим непосредственно в видео, разберем, что и почему так, а не иначе. Я вижу рынок именно сегодня. Ну и что у нас непосредственно на весь этот рынок сегодня влияет. Итак, поехали, друзья, не будем долго затягивать. Да, и так много времени уже потеряли. Ролик будет выложен уже в районе 3 часов по Москве. Начнем с заимствования таблички рискон рисков. Ну и что мы с вами видим? Видим мы с вами, друзья, то, что рынок у нас сейчас, если говорить о фондовом рынке, да, это вот у нас середина, у нас он остановился, роста мы с вами не наблюдаем. Достигли мы тех значений, которых мы предполагали. 4200 по индексу S&P 500. Мы рисовали торговую идею, мы говорили, что держать именно до туда. Рынок пришел и остановился. И последние дни мы видим с вами, да, то есть за вчерашний день мы видим с вами некий рост защитных активов, в частности золота, швейцарского франка, десятилетки облигаций, да, видим их укрепление. Напомню, здесь швейцарский франк, здесь реверсивный по отношению к доллару. И на этом фоне мы видим с вами некое укрепление американского доллара, да, то есть мы, по крайней мере, с вами увидели остановку его снижения. О чем это говорит? Мы обязательно сегодня разберем, да, что послужило факторами для остановки роста фондового рынка и набором позиций защитных активов. Но есть такое предположение, что рынок сейчас входит в фазу отсутствия риск он, да, то есть выходит у нас из рисковых активов высокодоходных участники рынка. Да, это не фаза, это еще пока не фаза риск-офф, когда прям все перекладываются в защитные активы и ждут обвала рынка, но, по крайней мере, вот этот даже тормоз, который мы с вами увидели на последние дни, именно в росте фондового рынка, он может намекать на то, что мы, в принципе, можем с вами увидеть более глубокую коррекцию, либо начало глубокой коррекции по фондовым индексам и по валютам, соответственно, и по защитным активам также. При этом, если мы с вами обратим внимание на так называемый индекс страха, да, мы видим, в принципе, это все у нас пока находится в зеленой зоне, мы находимся уверенно выше 50, 58, 56, на сегодняшний день 54, то есть это пока говорит, что участники рынка не настроены пассивно по отношению к фондовому рынку, но есть некоторые факторы, которые могут все-таки повлиять на продолжение роста фондовых индексов. Ну и в первую очередь, наверное, стоит поговорить об Индии, что же там случилось, и поговорить о том, почему Индия объявляет локдаун, почему Индия у нас закрывается, и у Индии все очень плохо с коронавирусом, они при этом растет, при том, что я говорил, да, еще на прошлой неделе, что Индия является третьим по объему потребления нефти страной. Что же у нас происходит вообще с коронавирусом в мире? Насколько все это может повлиять у нас на рынке? То, что мир находится в так называемой третьей волне, мы уже не раз с вами говорили. Только при этом у нас, если раньше лидерами по возражению были у нас развитые государства, именно с развитой экономикой, государства с развитой экономикой, это и Европа, и Великобритания, и Соединенные Штаты Америки, то теперь у нас акцент сместился на развивающиеся экономики.
Ну и в частности, да, мы говорили уже, что у нас проблема самая большая в мире, это сейчас с Индией, где у нас заражение, где у них заражение там по 350, по 400 тысяч, да, видите, в пике там было 401 тысяча, это был их рекорд. Это рекорд не только и у них, но и рекорд вообще по всему миру за 400 тысяч заражений за один день. Это, конечно, страшно. Индия бьет тревогу, Индия не справляется, такое чувство, что там просто уже отпустили ситуацию, хотя помощи просит, помощь отправляется, наши западные партнеры выделяют какие-то там миллионы долларов, ну а Россия уже гонит туда борта самолетов с гуманитарной помощью. Самые важные медикаменты, ну и оборудование для того, чтобы можно было справиться с тем бедственным положением, которое происходит сейчас в Индии. Вопрос. Раз в Индии все так плохо, раз в Индии массовый локдаун, то есть, да, полное закрытие всего, почему не падает нефть и почему не валятся рынки? Ну, рынки, скажем так, ориентированы сейчас, скорее всего, на информацию о вакцинировании населения во всем мире, а именно вакцинирование, которое происходит в странах с развитой экономикой и непосредственно в Китае. Да, у нас основной риск — это если у нас закашляет Китай. Вот тогда мировая экономика, конечно, даст сбой. Америка вакцинируется очень хорошо, Европа тоже вакцинируется, Китай, как всегда, впереди планеты всей, Индию, естественно, подтянут. Почему не падает нефть? Но по статистике, которую мы увидели, потребление нефти в Индии, да, какие бы локдауны ни были, снизилось всего на 6%. Друзья мои, 6% это совсем незначительный показатель для того, чтобы нефть на рынке стала бы заваливаться. Ну, естественно, что мы с вами увидели? Мы, в принципе, с вами видим вполне себе достойное, вполне себе уверенное восстановление нефтяных котировок. Да? Особого провала. Конечно, мы видели провал на новостях, которые поступали из Индии, но все это дело у нас отскочило, и все это дело растет, и сегодня у нас рост продолжается, достаточно уверенный по нефтяным котировкам. Торговая идея была выложена уже давным-давно у нас по этому инструменту, воспользоваться и могли еще на прошлой неделе. Так вот, да, 6% снижения потребления нефти для мировых цен никакой роли не сыграло. И опять же говорю, смотрите, лучшая ситуация для инвестирования — это, конечно, у нас, когда, как говорится, в кризис, да, когда все дешево. В Индии сейчас тоже все дешево, но инвесторы понимают, что все придет в норму, да, будет восстановление. Да, человеческие жертвы, да, это горе, да, это плохо, но экономика, она восстановится, потому что в любом случае Индии будут всячески помогать, всячески ее вытаскивать, и все нормализуется, население будет вакцинировано, с коронавирусной пандемией будет покончено и во всем мире, и в той же самой Индии, естественно, все восстановится. Так и восстановится потребление нефти. И мы видим, что вакцинация идет в той же самой Индии темпами даже лучше, чем в России. То есть в стране, где повально болеют коронавирусом сейчас Индия, да, вакцинация лучше, чем в Российской Федерации. Поэтому инвесторы заглядывают дальше. Да, рынок у нас живет больше ожиданиями, нежели тем, что видит вот именно сейчас в моменте. А в ожиданиях, естественно, любых инвесторов это то, что сейчас все дешево, все это восстановится, поэтому нынешние цены достаточно привлекательные. Нефть восстановится. И так-то небольшой, скажем так, просели в потреблении нефти крайне мало, да, в процентах. Ну и со временем все это, естественно, еще и восстановится, что, соответственно, повлияет на спрос-предложение на мировом рынке. По вакцинации, что у нас происходит с коронавирусом? Да? Ну, мы можем говорить, что в Соединенные Штаты Америки вакцинированы больше, чем уже наполовину будут через 2 недели. Да? То есть на 2 мая 245 человек получило первую дозу препарата. Да? Если говорить о тех, кто уже получил на сегодняшний день, на 2 число,
Да, надеемся, позавчерашний 2 дозы препарата в Соединенных Штатах Америки это 32%. То есть, да, уже каждый четвертый, по сути, каждый третий полностью уже прошел вакцинацию. Ну и где-то через 2 недели, через 2-3 недели мы увидим полностью вакцинированные Соединенные Штаты Америки. По Китаю информация немножко расходится, потому что Китай вакцинируется еще и своей вакциной. И здесь показатель такой достаточно условный. Уверен, вакцинация в Китае проходит более масштабными темпами, чем мы видим с вами вот в этой вот статистике. Ну и, конечно, вызывает опасения отношения граждан Российской Федерации к вакцинации. На сегодняшний день у нас вакцинировано всего 5%. Через неделю или там 2 у нас будет вакцинировано. То есть сейчас у нас препарат получили. Посмотрим, по-моему, там еще 20 миллионов, да, россиян. То бишь еще прибавится у нас там 10%. Но это крайне мало к тому результату, который есть уже в странах с развитой экономикой, в том числе Европы. Там вакцинация проходит более успешными темпами. Ну и Индия нас уже по вакцинации обгоняет. Так что, друзья мои, не знаю, почему у нас народ тянет и так, не знаю, очень сильно хотят проверить, придет ли к нам третья волна, либо нет. А с такими темпами вакцинации мы эту проблему получим. Итак, дальше. Что еще стоит разобрать? Ну, наверное, поговорим о том, что там было на заявлениях Федеральной ФРС, да, в Соединенных Штатах Америки на прошлой неделе. Ставку оставили, все оставили, риторика осталась, мягкая, голубинная. По сути, у нас Федрезерв продолжает мягкую монетарную политику с целью снижения стоимости американской национальной валюты. Вот такая вот есть табличка, она также будет у нас, ссылка на нее будет в описании. Это сайт Семей Групп. И здесь у нас верю, не верю в повышение ставки, либо в том, оставят ли ставки на прежнем месте. Так вот, 87% участников рынка закладывают, что на июнь месяц, на 16 июня, когда будет заседание ФРС, следующие 87% закладывают то, что ставку не изменят. Да? Ну, из риторики, которую запустил Пауэлл, можно судить, что ближайший год, скорее всего, никакого ужесточения монетарной политики не будет, все останется на прежнем уровне. Ничего нового мы с вами не увидим, и курс на ослабление американского доллара, он не изменится. 13% верят в то, что ставку поднимет на 25-50 базисных пунктов. Этот показатель меняется. Сегодня он 13, в пятницу он был 10, до этого был 18, до того, как ФРС выступала, да, ну и мы можем увидеть то, что у нас даже к 15 декабря 2021 года показатели будут составлять всего лишь 17%, ну и где-то в районе 1% вообще верит, что ставку могут повысить до 75 базисных пунктов. Из той же риторики, из риторики Пауэлла, следует заметить, что акценты вообще сместились куда-то к 2023 году. Вот только там можем с вами, скорее всего, услышать о том, что процентные ставки могут начать в Соединенных Штатах повышаться. Ну и основной упор Пауэлл сделал на том, что его не устраивает рост занятости в Соединенных Штатах Америки, поэтому за этим индикатором они будут следить наиболее важно, наиболее пристально, так скажем, и, естественно, только на основании одной лишь инфляции, ожидаемой в США, процентные ставки повышаться не будут. Если говорить об инфляции, вот наша с вами табличка, которой мы с вами пользуемся, да, это 5-летние облигации с защитой от инфляции. Ну и что мы с вами видим? А видим мы с вами то, что у нас ожидания инфляционные в Соединенных Штатах Америки растут 2,57%. Возможно, с этим как раз у нас и связана некая приостановка на фондовом рынке США и поиск защитных активов. То есть начинает, если мы до этого видели с вами, что инфляционные ожидания хоть как-то немножко подснизились, ничего подобного надолго это не задержалось. 23 апреля инфляционные ожидания
снова растут. И если углубляться в показатели облигаций, то можно увидеть, что доходность по пятилетним бандам, вот именно бандам с защитой от инфляции, она снижается. Это значит, что возникает спрос именно на эти облигации. Напоминаю, для тех, кто не разбирается, да, если у нас доходность по облигациям снижается, это значит, их наоборот скупают, то есть на них идет спрос. Если у нас доходность на облигации повышается, значит эти облигации участниками рынка скидываются. Так вот, на пятилетние облигации с защитой инфляции доходность снижается. Это говорит о том, что участники рынка из обычных облигаций переходят в облигации с защитой от инфляции. Да? Ну и вот мы с вами видим показатель, ожидаемая инфляция в 2,57%. Это уже несколько выше, чем планировалось даже ФРС. Напомню, ФРС ждет инфляцию в районе 2,2-2,4, там, может, 2,5%. Пока что ожидания растут. Возможно, это смущает участников рынка. Ну и не забываем с вами отслеживать вот такую вот табличку. Это количество чистых спекулятивных позиций по S&P 500. Друзья мои, мы не раз с вами говорили, да, то, что зачастую для крупных инвесторов драйвером роста служат стопы мелких участников рынка. И на протяжении длительного времени мы с вами видели, что как только спекулянты начинают набирать короткие позиции, так после этого их выносят по стопам, и рынок показывает новые максимумы. Вот что мы с вами наблюдаем непосредственно сегодня. Да? Смотрим. Цели в 4200 мы достигли, даже были выше, 4211. До этого момента мы видели, что количество чистых спекулятивных позиций по S&P 500 у нас накапливалось именно в продаже. И вот у нас первая неделя, когда стабилизировалось состояние, скажем так, позиций, открытых на продажу и на покупку, с небольшим перевесом, всего лишь там в 2,3 тысячи перевес позиций в покупку. Что это говорит? Это говорит о том, что спекулянты прекратили продавать S&P 500. Да, их продажи, соответственно, которые были, это стопы этих продаж, маржин-колы этих продаж были неким таким драйвером для обновления максимумов. Теперь мы с вами этих продаж на рынке не наблюдаем. Рынок вошел в такую сбалансированную фазу между покупателями и продавцами. И вот на этом фоне мы, конечно, можем с вами получить некое коррекционное движение. Посмотрим только, насколько оно может быть, насколько оно окажется глубоким. Но, по крайней мере, если смотреть на статистику, как только участники рынка начинали проявлять интерес к покупкам на S&P 500, да, S&P 500 в этот момент начинал свои коррекционные движения. Напомню, зачастую рынок ходит именно против толпы, той самой запоздавшей толпы, либо толпы, не верящей в рост, либо снижение. И участники рынка встают как раз в противоположное направление от истинного движения. Из этого можно сделать вывод, что вот этих вот всех продавцов по стопам вынесло, когда мы увидели с вами новые максимумы, о которых мы говорили, да, все, что 4200 и выше, ну и, соответственно, новых продавцов на рынке нет, желающих получить новые маржин-колы пока не наблюдаются, и, возможно, мы с вами наблюдаем фазу начала роста покупателей, да, с чистых спекулятивных позиций, на которых проедутся как раз и вниз. Здесь мы с вами можем увидеть коррекцию. Итак, давайте тогда подытожим. Индия. Страшно в Индии. Для экономики пока не совсем это и страшно, да? Особенно для нефти. 6% снижения спроса вообще никак не отразилось на котировках цен на нефть. Индия чихает, Индия кашляет, но Индии помогут, поэтому крупные участники рынка не рассматривают это как, скажем, предпосылки к тому, что сейчас вся мировая экономика там должна обвалиться и фондовые рынки упасть. То есть, что у нас нагнетает? Нагнетает у нас рост инфляции в Соединенных Штатах Америки, некая нервозность на фондовых площадках, возможно, появляется в связи с этим, ну и отчасти, может, и
Индия этому способствует. И мы видим, что у нас фондовый рынок сейчас остановился и, возможно, готов зайти в фазу коррекции. Насколько она будет глубокая, зависит уже от того, насколько много будут сейчас покупать S&P 500 спекулянты, ну и как будет развиваться ситуация с Индией. Главное, чтобы этот штамм никуда там не перекинулся и не распространился. Индекс страха пока на зеленой территории, пока все хорошо, но по нашей табличке защитных активов, рисков, защитные активы у нас начинают второй день подрастать. То есть, да, у нас пятница и понедельник, они подрастали, что говорит о том, что участники рынка все-таки ищут, куда можно спрятать свои денежки, при этом еще на фоне укрепления американского доллара. Теперь давайте, друзья, непосредственно переходим к торговым идеям. Евро, доллар. Торговая идея у нас была еще с прошлой недели. Ничего пока не поменялось. 1.1990, 1.2070. С этого диапазона мы предполагали брать. Ну уж совсем мы прям краешком уже топчемся где-то здесь и близко к стопам. Поэтому если вы еще не брали, то подумайте, стоит ли это вам делать. То есть набирать эту длинную позицию. Есть некое давление, которое не очень-то мне нравится, как давят на на европейскую валюту. Ну и для тех, кто любит исследовать с помощью графического технического анализа валютные пары, то, пожалуйста, вот такая вот формация. Это у нас называется голова с плечами, которая может, в принципе, привести к тому, что валюта евро-доллар уйдет в какую-то более глубокую коррекцию к уровням 1.1870, 1.1850. Пока мы не закрепились ниже уровня 1.1990, говорить об этом рано, но предпосылки к этому могут быть, поэтому осторожнее относитесь к этой торговой идее, хотя она и указана у нас в телеграм-канале. Фунт-доллар. Здесь все немножко иначе. Фунт-доллар у нас уже давно ходит в неком боковике, и, скорее всего, в этом боковике он продолжит свое движение. Поэтому 1.3880, 1.38 ровно – это первая зона, откуда мы предполагаем набирать длинные позиции. Ну и 1.37, 34, 1.36, 65. Здесь, если вы здесь не взяли, соответственно, можно попробовать купить здесь, либо здесь долиться к уже имеющим позициям. 1.40 – это цель, которую мы будем преследовать. Под большим вопросом движение к 1.40, 1.40. Да, если мы увидим с вами продолжение ослабления американской национальной валюты. Ниже, если закрываемся ниже 1.3665, 1.3660, то будем с вами говорить о том, что вот это вот движение вверх, которое мы видели с вами продолжительное время, оно, возможно, и скорее всего закончилось, и будем уже рассматривать какие-то позиции на продажу. Доллар, канадский доллар. Напомню, друзья мои, то, что в этой паре мы видим с вами уже длительное снижение, ослабление непосредственно американского доллара по отношению к канадскому. Связано это и с тем, что и США говорит о том, что от монетарной мягкой политики они отказываться не собираются, и с тем, что Канада как раз наоборот собирается отказаться от мягкой монетарной политики, сокращать покупку облигаций, в общем, повышать процентные ставки, в общем, все к этому идет, и, соответственно, любая жесткая монетарная политика, любое ужесточение монетарной политики, оно приводит к удорожанию своей национальной валюте. Прошу прощения, друзья. Вот. Так, на этом фоне уровень 1.24, 54, 55, 1.23, 60 мы рассматриваем как зону сопротивления. Если мы сюда придем, можно попробовать рассмотреть отсюда продажи, либо к текущим минимумам, либо на их обновление. К сожалению, здесь уже заглядывать куда-то ниже просто невозможно. Цели там, в принципе-то, открыты. Если мы и будем на этом фоне видеть с вами еще и укрепление нефти, да, а нефть для Канады является сопредельным, для канадской валюты является сопредельным рынком, то, ну, друзья мои, соответственно, это будет лишним драйвером для того, чтобы наша торговая идея
сработало. Доллар, японская иена. Повозила нас мордой об стол японская иена и уже дважды, и залезла вот в такой вот боковичок. Поэтому, по крайней мере, на данный момент мы можем предположить, что уровень 110, ну давайте так, 111 ровно, 109, 111 ровно, 110 ровно. Это зона, откуда можно рассмотреть продажи по данной валютной паре. И уровень 108.40, 107.40 это уровень, откуда стоит рассмотреть покупки по данной валютной паре. Предположительно, что все это останется внутри этого боковика. Доллар, швейцарский франк. Здесь все неоднозначно. Мы дошли с вами до одного из уровней поддержки. Цели мы с вами выполнили, да, по прошлым торговым идеям именно на продажу. Теперь, наверное, хотелось бы получить более выгодные цены для того, чтобы зайти снова в рынок. И я предлагаю подождать. Да. Вот сейчас предпринимать, наверное, нет никакого смысла, никаких действий. Ни покупка, да, против рынка, ни продажа, потому что находимся глубоко. Если отскочим к уровню 0.9325, 0.92, 20, вот с этой зоны можно будет попробовать открыть короткие позиции. То есть, если мы с вами увидим все-таки какое-то укрепление американского доллара, то предположительно оно будет как раз вот до этих уровней, но с них мы уже можем откатить вниз. Новозеландский доллар. Здесь тоже у нас была торговая идея. Она у нас напечатана в телеграм-канале. Она у нас под большим знаком вопроса. Под жирным знаком вопроса. И видим, что сейчас практически дошли уже до низов. Покупать зоны. Если вы не покупали с уровня 0.7180, 0.7120, то сейчас, наверное, стоит и не стоит этого делать. Лучше всего, друзья, в этом случае дождаться вот такого вот развития ситуации. Давайте подумаем с вами, да, то есть вот если мы закрепимся выше уровня 0.7180, вот тогда и стоит нам с вами открывать длинные позиции по данной валютной паре. Стоп ниже уровня 0.7120. Если вы уже сидите в длинных позициях, ну что ж, будем надеяться, что до стоп-лосс цена не дотянется. Австралийский доллар. Здесь тоже мы топчемся в неком боковичке с диапазона 0.7655, 0.77. Можно пробовать набирать первую позицию, ну и докупаться, либо открываться первый раз с уровня 0.7620, 0.7535. Да, в крайнем случае, если мы туда провалимся. Цели 0.7775, 0.7815 в этот диапазон. Ну и продолжение. Если мы будем проходить выше и закрепляться выше уровня 0.7815, есть смысл здесь повторно открывать длинную позицию с целью движения к уровню 0.7950. Эта позиция также опубликована в телеграм-канале. Евро-рубль. Евро-рубль у нас, друзья, находится в зоне сопротивления, в зоне поддержки 90-50, 88-40. По котировкам CFD, да, от брокера. Это не котировки фьючерсов. Не забывайте сверяться, если вы торгуете на срочном рынке. Вот эта котировка у нас Форекс брокера. С этого диапазона мы ищем длинные позиции с целью куда-нибудь в район 93. Доллар, рубль. Застряли мы в районе отметки 75 рублей за доллар. С прошлой недели у нас висела еще торговая рекомендация попробовать покупать уже прямо с текущих уровней, либо дождаться 74.16, 72.50, опять же по котировкам CFD контрактов, и отсюда уже набирать длинные позиции с целями 76, 77, а может там и 80, если будет ухудшаться геополитическая напряженность появляться, да, если будут опять какие-то санкции и вокруг России начнется какая-то возня наших западных партнерам. Торговая идея не поменялась. Не думаю, что мы увидим цены ниже 72.50.
по крайней мере, каких-то явных драйверов для укрепления российского рубля нет, кроме как роста нефти. Стоит нефти немножко закашлять, да, рубль, тут же все это отразится на рубле. Евро, швейцарский франк, все без изменений, уже несколько недель. Единственное, что мы не всегда с вами добираемся до верхней границы, а восстанавливаемся где-то в середине боковика. Это тоже имейте в виду, поэтому есть, скажем так, можно предположить, что стоит фиксироваться уже вот на этом уровне, не дожидаясь верхней зоны. Итак, нижняя зона 1.10.10, 1.09.50 это зона покупки. Фиксация в районе 1.10.90, 1.11.50. Там мы фиксируемся и, соответственно, берем там продажи. Да? Стоп-лосс выше 1.11.50 и ниже 1.09.50. Дальше, друзья мои, золото. По золоту торговая идея у нас была, торговая идея сработала, и теперь мы просто ее возвращаем сюда повторно. Вот таким вот образом. С уровня 1775-1755 можно будет рассматривать какие-то длинные позиции. Мы видим, что все-таки защитные активы у нас за последние дни начинают подрастать. Придем сюда, можно пробовать покупать, можно открывать длинные позиции. Но здесь надо стоит сказать, что золото, скорее всего, вот этот рост, да, вот этот бурный рост, который мы с вами увидели вчера, он связан, скорее всего, с откликом на рост серебра, да, то есть у нас первым вымахало как раз таки серебро. Нефть. По нефти рекомендация была, уровень 65, 55, 64, это привлекательный был уровень для покупок. Те, кто зацепился, молодцы, поздравляю. Фиксироваться в районе 69, 05, 70 и 71 можно будет там. Если мы придем к этим уровням, то снова можно будет пробовать подкупать. Еще раз говорю, да, те, кто ожидал, что из-за Индии нефть захромает и куда-то упадет вниз, нет, ничего из этого не произошло, просто потому что Индия сократила потребление всего лишь на 6%. Поэтому нефть продолжила свою восходящую поступь. Ну и опять же говорю, да, рынок закладывается всегда на будущее, друзья мои. Рынок верит в то, что все проблемы в мире будут решены, потому что все для этого делается. И, соответственно, цены закладываются уже здесь и сейчас. Ну и при этом мы можем с вами посмотреть вот на такую вот табличку. Это у нас контанга либо баквардация на фьючерсах нефти между дальними фьючерсами и текущим фьючерсом. Так вот, мы видим с вами как раз баквардацию. Баквардация говорит о том, что фьючерсы, дальние фьючерсы стоят дешевле у нас, чем текущий фьючерс. То есть у нас именно сейчас, именно здесь и сейчас есть с вами высокий спрос на нефть, да, то есть баквардация, когда мы находимся ниже нулевой отметки, контанга, если мы будем находиться с вами выше нулевой отметки. Баквардация как раз ведет к росту стоимости нефти вот на нашем с вами сейчас текущем фьючерсе. И пока мы наблюдаем эту баквардацию, цены на нефть, ну, скажем так, это некий сигнал того, что цены на нефть могут продолжить у нас расти. Дальше, индекс S&P 500, здесь все понятно, мы с вами тоже все обсуждали. 4200 мы с вами достигли, мы говорим о том, что количество спекулятивных позиций на продажу снизилось, рынок пошел в такой некий паритет, появляются какие-то покупатели, и на всем этом фоне мы, скорее всего, можем с вами вот сейчас обновление вот этих максимумов можем не увидеть, то есть есть смысл подождать именно коррекцию. Я не призываю ни в коем случае открывать короткие позиции, друзья мои, я уже в течение года не призываю это делать, да, с 2020 года разговор об S&P 500 я предлагаю исключительно только покупать, искать точки входа на покупку. Вот и сейчас давайте с вами дождемся коррекции, более выгодные цены. Зона 4140-4100 ровно выступает такой неплохой поддержкой, можно попробовать прикупить отсюда. Если вы торгуете на свои собственные средства, торгуем без стопов.
Да, потому что где-то могут нам дать и более выгодные цены, где мы тоже с вами просто дольем позицию, и, соответственно, в какой-то момент мы с вами придем к текущему максимуму и закроем с хорошей прибылью. Если вы торгуете с кредитным плечом, не на свои собственные средства, то ниже 4100 выставляем стоп-лосс, потому что все это дело может провалиться куда как глубже. Ну и когда уже увидим более благоприятные цены, тогда мы с вами, вас, естественно, о нашей торговой идее оповестим. NASDAQ. Примерно то же самое, что происходит на S&P. Заперты мы вот в таком сейчас с вами боковичке. Уровень 13800, 13500. Это неплохой уровень для покупки. Уже не раз мы с вами отсюда вставали. Да? И не раз с вами уже отсюда мы эту прибыль забирали. Поэтому предлагаю еще раз воспользоваться этой же самой торговой идеей. С этой области покупаем. Все, что ниже 13500, для нас стоп-сигнал, да, стоп-приказ. Мы просто отстапливаем свою позицию, чтобы не получить какую-то глубокую просадку. Индекс РТС. Значит, здесь держите позиции. Мы говорили о том, что с уровня 150 тысяч, ровно 153 900 будет отбой. Отбой мы этот с вами получили. И с 28 апреля мы с вами падали на 3,5%. Вот сейчас идет яркий там возврат у нас за счет АДР. Возврат у нас к этому уровню. То есть идет сейчас рост. Но не думаю, что есть какие-то драйверы для того, чтобы российский рынок вырос, тем более вырос выше этого уровня. То есть придем сюда, ну, можно будет опять открывать короткие позиции, либо долить короткие позиции. Целями выступает уровень 144 тысячи ровно, 139 900 и 137 800. Это уже прям такая, наверное, крайняя. Ну, прям вниз-вниз, это 132 тысячи, но это уже прям будет совсем праздник для шортистов. Туда мы скорее с вами и не дойдем. Так, друзья, на сегодня все. Попытался, да, все обобщить, важные новости, которые прошли за то время, пока мы отсутствовали в эфире. Еще раз говорю, друзья, телеграм-канал не останавливается, он не замирает. Даже если нет видео на YouTube-канале, в телеграм-канале торговые идеи всегда выкладываются. Поэтому подписывайтесь, там все самое свежее, там все самое актуальное. На этом я с вами прощаюсь. До скорых встреч. Надеемся, что завтра будут новые торговые идеи, какие-то интересные новости, о которых мы вас оповестим в нашем видеобрифинге, либо непосредственно в телеграм-канале. Всего доброго, всем хорошего профита.